Всем привет! Проводим распаковку пыльника внутреннего шруса левого Passat B3 фирмы Pascal Перед этим была фирма Spidan, проходила 7 7000 по нормальным дорогам без выезда на грунтовку В комплекте идет смазка Смазка сам пыльник. Резина такая жесткая. На ощупь хорошая. Паскаль выготовлен в США. Перед спидан пыльник шруса 23 514. Ну, в комплектации, конечно, комплектация побогаче. В комплектации в спидане шла смазка, гайка, ступицы, 6 болтов, сюда прокладка и три шайбы. Но ну, разница между спиданом и паскалем Паскаль 149, питан 267. Попробуем, сколько проходит данный пыльник шуса внутреннего левого. Посад B3 1.8 PF. Всем дякую.